Эксклюзивный электрокамин Бергамо марки Алекс Бауман. Элегантный камин в классическом стиле, скругленные углы. Идеально подойдет для спальни. Необычный, стильный декор под очагом и боковых стенках. Панорамное стекло, увеличивающее угол обзора. Осветительные элементы – светодиоды. Пятиступенчатая регулировка яркости пламени. Подсветка боковой кирпичной кладки. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев от 22 до 60 градусов. Установлен термостат, который отключает обогрев при достижении заданной температуры. Электрокамин безопасен для детей. Установлен эффект затухания, тления дров. В комплект входит пульт дистанционного управления. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ, покрытого натуральным шпоном. Осуществляется немецкий контроль качества. Цвет белый.